Доброго вечора! Це програма про головне. Я її ведучий Олександр Туз. Поруч зі мною сьогодні наш гість Станіслав Рязанов, депутат Рівненської міської ради. І ми сьогодні поговоримо трішки про сесію міської ради. Отже, Станіслав Анатолійович, власне, що сьогодні було на сесії? Що понапріймали такого? Що от вам не сподобалось? Дуже багато ви емоційно сьогодні виступали. От про що саме хотіли? Що хотіли донести? Uh -huh, uh -huh. я вас понял. Я трешки буду на российской мове, можно, да? Значит, Я вспомню с того эфира, с прошлого. Время так быстро пролетело, я без остановки буду говорить, если что, вы меня подправите, да? Значит, я начал свое выступление с того, что, вы помните героя, героя этого знаменитого фильма «Собачье сердце», я к вам пришел а вот по какому вопросу, да? Повторюсь сценарий того самого, который был все, чтобы вы поняли. Я, то есть э, я понимаю так, что я хочу народу разъяснить, какая ситуация немножко повыше уровня того, на котором сегодня есть вот на наша, например, э, провинциальная ситуация, там это немножко повыше. Сто да? лет назад была революция. Прошло сто лет. Мы вернулись к тому же самому. То есть сегодня нас хотят на низшем уровне Украину, нас, всех русских, украинцев, всех уровень нашего сегодня не, не олигархов, а вот уже сегодня мы можем большинство отнести себя там к среднему классу, например, нас хотят рассорить, нас просто хотят рассорить. Вот это основная смысл и соль всего того, что сегодня завертелось. Чтобы вы меня правильно поняли, идет опять раскладка богатый-бедный. Ну что такое богатый? У моего деда была лошадь корова, забрали все, сделали с него вообще, ну, ну, ну он умер от того, что его просто сгнили, скажем, в 30-х годах. Ну, вот. Он был богатым. Сегодня богатым считается, у кого есть машина или у кого есть квартира. То есть э, получается так, если ты живешь в подвале, как раньше, ты еще бедный. А если ты купил квартиру, там 90 квадратов, значит, ты уже богатый. Тебя надо облагать. За что? Вот я сейчас с девочками беседовал, говорю, вот ты взяла квартиру, да, молодая пара, купили квартиру, они еще платят за нее в банк, платят кредит, и не один год будет платить. За что они должны платить какую-то доплату и кому? За что? За что-то бабка должна платить. Ну, я, конечно, выражаюсь, может, не но я считаю, мы на кухне сидим, я могу себе вольности позволить, правильно? Может, Немножко, в домашних да? умовах. Да, в домашних умовах. Как, как, это, например, вот, вот, на любой бугор немножко заровно выйдет, это а еще граница ровно, да, она строит хату. Понятно, она не строит хату, как раньше, 10 на 10, и все же там три комнаты. Она строит ее и считала, что это очень хорошее вложение денег, она упирается, строит ее, это полхаты недоделанной, остальное живет где доделано, но полхаты недоделанной стоит, и там 300 квадратов. Значит, если тут мы решили, будем со 150 не брать, почему она должна за 150 брать? За что? Она что, украла эти деньги? Это те же деньги, которые она скопила. Она не пила, не гуляла, не, не там, не там. Она упиралась, это строила, что для детей было это. И так и все. Вот. А нас сегодня сталкивают лбами, потому что вот мы вам дали бюджет, все, нам не нужен такой бюджет. Я говорю то, что думаю я. Если вы хотите нам дать бюджет, пожалуйста, 200 миллиардов украл Янукович, верните 50 миллиардов. Просто арестуйте все имущество тупо. И эти деньги положите в бюджет. Сколько миллиардов сегодня забрали? Вы считаете газеты, интернет, да? Вы слышали, что забрали? Я сегодня вычитал последнее, что у этого, который там по перегонке нефти, у него было 23 миллиона долларов, теперь ему в Швейцарии освободили. Эти деньги с под ареста. А почему освободили? Я догадываюсь, почему. Да крученко, да? Не, нет. этот Звегинцев, как его? Ну, вы найдете в интернете, это не, не так. Он сегодня не столь важна его фамилия, как важен сам факт. А я уверен, почему? Потому что Украина до конца не додала все данные на него. Это просто, это делается очень просто. Так же, как было, по, по, почему э, с этого олигарха 12 миллиардов долларов, которые Юлия Владимировна с него с забрала, вот, а ему вернули? Они просто на суд не поехали. Суд говорит: ну если в Украине не то, мы возвращаем эти доллары, вот. Понятно, кто-то там был, кто-то подмазан вверха, кто-то решил не у нас там то, что то, что он приехал и Януковичу откатил эти деньги, понятно, они их поделили, Поэтому, если надо закрыть бюджет, пожалуйста, берите вот таким образом закрывать. А причем здесь остальной весь народ, который упирается и так? Как можно брать магазинчик какой-то, да? хозяин или там хозяйка магазина буду говорить хозяйка это ближе и понятного вот там женщина она более слезливо получается да вот а, а имеет магазин и она еще она его держит на каком-то уровне ведь не все магазины такие прибыльные ведь 90 процентов магазинов все на уровне закрытия вот я вам скажу больше я построил ноус Вот. Я вот сейчас захожу в этот новос и так иногда интересуюсь. Новос хотели закрыть в эту зиму, потому что он тоже был на уровне нулевой прибыли. Его только держали за счет чего? Был такой период у них. Его держали за счет того, чтобы только сохранить марку, и чтобы эта марка осталась в городе ровно, чтобы это было, что есть такой магазин. А второй новос, который построен, вы же видели, в каком он состоянии. Он никому не нужен, просто не нужен. Вот. А это за рахунок податки, вообще чого чего, он хочет закрывать? податки такие, че люди ничего не покупают с ну, Люди люди не купляют, потому что кошек упал, продуктовый кошек упал, люди стали меньше покупать, у людей нет денег, и коллапс идет дальше такой, что вообще денег у нас не хватает. Сколько их выпускают, их все равно не хватает. Вот. Да, Вы сказали, что хочет нас посварить, русяну. Да. хочет да. нас посварить? У нас хотят посмотреть. Э, я вам скажу по правде. Я 10 лет честно. Э, за партию Тимошенко, как говорят сегодня, скажем, сленг молодежи, тянул мазу, да? Вот. Я честно работал на партию, я честно все. В конечном счете, меня же с партии, как в 1937 году, и 15 человек остальных уволили. Просто из-за того, что, что ну, через коленку у меня не получилось ломать. И не и это, вот. нас просто выгнали с партии. Вот. А как результат сегодня? Вот вам первый взяточник в области. Он же первый и бегал, нас увольнял оттуда, потому что мы ему не угодно были. Пропустивитого? Ему... Да, пропустовито. Пропустовито и параллельно, опять же, все эти брызги сейчас пойдут на, на нового главу партии, на нового областного, городского и всего остального. И, и это на Юлию Владимировну я ничего не скажу. Ее просто подставили, подвели. Сказать, по ну, правде, мне ее жалко просто, потому что. Редкая женщина, сколько она выдержала, сколько она отсидела. И вот сегодня был суд, Евросуд, который ей, ей признал, что она незаконна была. Она, она это ее вполне устраивает. И что контракт был вполне нормальный, вполне законный. То есть все вернулось на круги свои. Вот. Но, но. Но. Э, я 10 лет честно честно отработал. Значит, если будете ехать по улице Гагарина, там висит такой выцветший плакат на этом оранжевом здании. Это я когда-то построил здание, там была партия Батьковщины. Этот плакат снимали три раза. Три раза я брал черенок от лопаты, подходил, и тот, который приезжал на этой автовышке, я говорю, по-хорошему уедь. Я говорю, ты отсюда целый не уедешь. Потому что там Берташи и компания, команду он увидит и посылает снять это все. Как это висит? Я тут главный, в городе нету. Говорю, еще раз приедешь, оставимся без машины. Ну, то есть у меня свои методы тоже есть. Вот. И плакат висит до сих пор. Никто без этого его не пробовал снимать. Нет, они его пробовали снимать, но я им не дал его снять. Я же говорю, я честно отработал. И в конечном счете, мне сегодня стыдно, что со мной рядом в партии были вот эти люди, начиная с Гросмана, Арсений Петрович, пастор знаменитый Александр, который Юлию Владимировну кинул. Вот. Мне просто стыдно за них и как-то. Ну, я, в общем-то, сейчас свободен человек от партии, от всего, но, но я говорю, что мне стыдно, что как-то я почему-то раньше. Мне говорили, но я не мог понять, что такое может быть. Ну а сегодня как результат мы все это видим. Вот. Дерьбан, это не бюджет, я так разумею, из ваших в, в, в Нет, тут, тут, тут насчет бюджета деребанить им не позволит, пока что. Хотя вот первые попытки есть уже, да? тех людей которых они поставили вот. я думаю это дело скоро прекратится тем более ну, ну не будет уже того что было это понятно что этого не будет но, на, на то, что сегодня скинули вот эту вот, эту вот мульку с, с этими налогами и на то, что мы вот вам даем эти налоги, а вы уже тут на месте разберитесь, это нас всех рулбами связали. У меня сегодня был разговор такой же с мэром, вот, и такой же разговор был, вот я в Киев звонил людям, вот, кстати, в Киеве люди все возмущены. Все ждут 20 числа. Поэтому я, я просто хочу сказать, чтобы все поняли, почему еще было назначено 20 февраля. Оно же не так просто. Это все было закинуто, заглотнули, прошло, значит, прошло. Не пройдет, значит, не пройдет. Вот. Я думаю, что оно не пройдет, потому что если даже в ровно э, начали с 1%, ушли на полпроцента, ну, в общем, где-то там ушли, да, на эти сарачики вообще нулевую ставку поставили. Вот. Это, это вообще глупость какая-то, непонятная, не это. Вот. Олигархи как не платили, платить не будут. Не будут платить, потому что э, все их управление находится где-то на Кипре, где-то там, где-то все, никто концов не найдет ничего. По Киеву вопрос такой же: сегодня куча людей поехали на Кипр зная, что следующим этапом они хотят еще и производственные площади вместе с землей под это дело сунуть. Вот. Уже сейчас это все переводится в какие-то заморские фирмы, и все управление отдается туда. А вы оттуда э, через суды решаете, и туда вы найдете, кого-то не найдете, вообще непонятно. Вот. Вот такая вот сегодня ситуация, которую я вам хочу объяснить. Поэтому опять с чего же я начал, вот бедные и богатые нас опять стравливают и нам опять вдалбливают, что вот твой сосед богатый, а ты еще и бедный, потому что у тебя там на 3 метра квартира больше или меньше. Вот. Для чего, чего, чего стравливают? А... Ну, во-первых, во-первых, вы заметили ситуацию на фронте, да? Ну, да, да, сколько там, 12-17 полоненных, сегодня их показали, сегодня все это опять буду раз. Я, например, ночью встаю, раза три смотрю, что там еще, что там по интернету, кто как у кого еще, что там держит, какая высота, где, где чей аэропорт или это, потому что я, ну, как бывший офицер, и как это я понимаю внутри, что делается и как оно делается. Вот. А уже сегодня, вот, например, полдня, я занимался только этим вопросом, только этим вопросом, я уже ушел в сторону, мне, мне уже не так интересно этот вопрос, то есть ушло, ушло. А в конечном счете, что там кто виноват? Ну, понятно, что виновата там командование, понятно, что прозевали тот момент, когда надо было бомбить, когда надо было стрелять, когда надо было нет, это, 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 это. вот. Какую-то связь я поддерживаю, там мы звоним туда, сообщаем, вот ребята приезжают, тоже их спрашивают. Говорят, да, у нас есть вооружение, у нас очень серьезное есть вооружение, но почему-то им никто не пользуется, их, их не дают. Я далек от того, чтобы я там ну, делал какие-то выставки свои и ну, как бы сплетня была, что вот надо было наступать или что, им виднее. Но с другой стороны, что-то у нас не так делается и в этом плане тоже. Поэтому немного отвлекли оттуда, немного оттуда. Ну и сама ситуация очень серьезная, экономическая и все это. Однако же я вам говорю, почему-то олигархи не арестованы. Почему-то те, которые дали уйти, а те, которые арестовывают, им дают под залог 600 тысяч. Они платят 600 тысяч, и через два часа они все в Москве. Как это можно так тоже? Хотя все знают, что это так будет. Вот. тебя А почему сегодня на, на, на местной сессии прошла вот эта инициатива по ставкам, по оподаткуванию э, нерухомости? То есть нам и было предложено подотковывать нерухомость в одну гривну. То есть было, было, была очень хорошая пропозиция. Нерухомость, значит, до 70, например, по квартире считаем нулевая ставка, да? Mm -hmm. ну, а дальше считаем там какой-то там, сколько там, там до 100 или до 90 считаем по одной гривне. А все, что остальное свыше, считайте по одному, по два процента, пожалуйста. Вот ту верхушку набирайте. Вот. Или по тому же дому. Там 100, 100, 140 там это нулевая была, да? До 300 берите по одной, по две гривни, а то, что свыше 300, доделайте да хоть по 10. Вот это будет правильно. Потому что вот именно, вот именно тут мы сделаем разграничение на бедных богатых. Это одно. А еще что очень... Что печально, да? да? очень, очень... Они все ставки делают по киевским нормам. Вот. Что такое в Киеве уплатить тот же налог 24 гривны с квадрата, если они берут за аренду по 50 долларов квадратный метр? Это вообще ничего, это 3 копейки. Но они забывают, что кроме Киева есть еще и какие-то другие города, в которых нет той ситуации. А все меряется по, по вот этим киевским ставкам. Значит, я вам скажу, до последнего времени, вот пока был Янукович, это все началось с Януковича, все ставки были определены по киевским нормам. Когда я начал все поднимать, почему? Вот, я дошел до, до, администрации, туда до верхов, мне а это нам приказали с Киева. А потому что у нас, а потому что у нас пустой бюджет. Если ты хочешь продать вот эту вот квартиру, вот тебе норма 700 долларов квадратный метр, так я ее продаю по 300 долларов, это нас не волнует, вот из 700 налог уплати, а продавать за сколько хочешь. Вот. Такое, что Поэтому и будет. Майдан случился, и дальше, дальше. Но это как, как одна из составляющих всего этого недоразумения, что у нас было. Вот. вот такая вот тема. Поэтому мы, мы, мы нормально предложили, вот, вот выше, например, по, по дому, выше 300 квадратных метров, дайте на них хоть 10%, берите, и вы соберете больше. И, но тогда будет уже дифференциация, что эти сделали свое дали, но за счет этого больше круг получился, вот. а этих вот столько, но за счет такой суммы вы тоже наберете хороший пузырь большой э, этих налогов. Ну и в конечном счете ничего это не принято, не ничего это. А что так, не поддерживали депутаты таких инициативы? Ну, я вам скажу, что в основном бегали и кричали те депутаты, которые хоть немножко делают какой-то бизнес, хоть потому что эти люди понимают изнутри. Остальные они же не понимают. Они далеки от этого. Им сказано, надо собрать город. Вот они повторяют эти слова. Надо в город собрать деньги. Они не понимают, что эти деньги, в конце концов, будут платить они же и все другие люди. В конечном счете это все будет также платиться. Mm -hmm. Это то же самое, что было уплочено. оно потом ляжет э, на неуплату каких-то других налогов, и опять же возвратится все распределиться на тот же товар, который будут им продавать. Mm -hmm. Mm -hmm. Да. Святослав Анатольевич, Станислав Анатольевич, я прошу, mm -hmm. у нас не так много времени осталось, а у вас зараз, возможность сейчас обратиться, камера, ваша до, до рівнян. возможно, что хотите что-то добавить, сказать. Mm -hmm. mm -hmm. У меня было вообще предложение, я не голосовал ни за что. Я считаю, и до сих пор я считаю, что если не проголосуют ровно Киев, Хмельницкий, Львов, наконец-то эта верхушка поймет, что они что-то не то делают. Только таким образом можно это сделать. От того, что там приняли, не приняли, какой-то штраф будет. Да не будет того штрафа, если все области между собой этот вопрос порешают. Вот. А я вам говорю, что, собственно, 20 февраля должны быть какие-то изменения. Для этого они и взяли этот старт до 20 февраля. Глотнули, глотнули, получилось, получилось, не получилось. Ну вот мы тут подумали, мы тут решили, и будет это какое-то решение. Но даже невзирая на это, я вам скажу, что мы сегодня отыграли очень много, именно для жителей города Ровно, для, для на наших избирателей. Мы какую-то часть вопросов просто убрали в конечном счете. И прошу тех, которые считают, что мы не добрали каких-то налогов, вы меня извините, это, это не налоги, это просто Побор, это, побори, це навіть хуже бандитских поборов, тому що це називається удар ниже пояса. Вот. Можу навіть розшифрувати, що такое удар ниже <говорит> пояса. Дякую, не треба. Закінчується ефірний час. Нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні в нас в студії був Станіслав Рязанов, депутат Рівненської міської ради. Мене звати Олександр Дуз. Я з вами прощаюся. Будьте з нами. До побачення.